поклон ветеранам Великой Отечественной войны. Сердце словно опалило, седина в висках. Прошлое рекою плыло, но душа в слезах. В бой за родину солдаты шли за шагом в шаг. Верили в победу свято, не сломил их враг. Стон стоял по всей России, голод, пытки, страх. Смерть косой людей косила в селах, городах. Отступали в 41-м с ужасом в груди. Автоматы, танки, где вы? С чем же в бой идти? Погибали в мясорубке, фрицы шли стеной. Но не знали немцы русских, ждал их страшный бой. За березы и пригорки, за родимый дом, за Кавказ, Кубань и Волгу, за Великий Дон. Всем солдатам, воевавшим, низкий наш поклон. По солдатам в битве павшим колокольный звон.